Так, вот разобрал этот пылесос ракеты, развалились подшипники, стерлись щетки. Ну все ему, он ни разу за 20 лет одна вообще полностью ничего не осталось, там одна пружина. Ну короче, выбивал с обоих сторон вот такие скобы. Не скобы, то есть, а подшипники, наружные обоймы. Вот, выбил как, просверлил, вот видите, две дырки. И вот отсюда выбивал гвоздиком аккуратно, чик-чик-чик, вот на досточке. Все четко выбилось. Также и здесь. Здесь уже засунул подшипник. Вот, был, получается, вроде как конический. Нашел только такой, мне нашли. Так, а сюда вот на эту вот часть, вот, подшипник 60-10. Вот такой вот. Вот уже железные обоймы. Тот до этого стоял старые совдеповские. Получается, вот остатки здесь. Так, коронки сюда так засунул, чтобы подбирать. Вот такой был раньше. Вот. Это все, что осталось более-менее. Так, и здесь на якоре, вот для этого большого подшипника осталась обойма внутренняя. Вот сейчас пойду в гараж болгаркой ее срезать аккуратно. Так, вот подшипники есть. Все в кучу собрать. Провода обрезал, которые идут на катушку. Вот на статор обрезал. Потом надо будет или запаяю, или на скрутке посажу. Вот. Короче, здесь вот тоже я просверлил две дырки в этой заглушке. Вот вращение здесь. И через эти отверстия вот, да, гвоздиком тоненьким вот таким аккуратно все выбилось. Я думал, сначала начал ковырять отверткой здесь, не знаю как там ковырял, здесь что-то пытался там, потом думаю, что я, вот шуруповертом такой 2,3, по-моему, или 2 в этом районе. Так что вот так легко и просто можно поменять все.